Kyocera по типу М2040 и ей подобные, вот, уже ставший частым дефект. Стук и щелчки в районе печки. Я уже снимал подобное видео, где рассказывал, что виновата печка. Вот, но в комментариях мне сказали, что тема щелчков не раскрыта. Поэтому, так как пришел вот такой аппарат подходящий, как раз хочу прояснить, что же происходит. То есть виновата действительно печка, то есть тугое вращение печки. Тугое вращение печки заставляет щелкать редуктор. Почему редуктор щелкает? Сейчас снимем редуктор. И рассмотрим. Вот он, редуктор привода печки, причем абсолютно исправный. Хотя издает щелчки. Вот почему? Потому что в этом редукторе используется система предохранения. То есть предохранительные муфты, которые защищают главный редуктор от выхода из строя. Такие элементы много где часто используются. Очень такая простой механизм. Вот и весь, в принципе, механизм. Вот, на пружинке. Вот он и щелкает. То есть, когда печка начинает крутиться туго, прощелкивает вот этот механизм, предохраняя основной главный редуктор от выхода из строя, от повреждения шестеренок и так далее. То есть, если вы хотите, чтобы этот редуктор вращал более тугие печки, так скажем, то вот эту пружинку надо растянуть. Вот. Но я этого не делаю никогда. То есть, потому что стук в печке сигнализирует о том, что нужно чинить печку так, чтобы она легко вращалась. Поэтому вот этот вот момент, вот растягивание вот этой пружины, это как бы не совсем правильно. Поэтому, но если хотите, то, пожалуйста, можно заставить этот редуктор вращать и более тугие печки. Сейчас проверим. Сейчас соберу этот редуктор и поставлю на тугую стучащую печку и посмотрим. Вот в этот момент он уже стучал. Вот ушел в добавление тонера.
Ну то есть вот как мы видим, теперь этот редуктор тащит более тугую печку. Но чинить все равно надо печку. Иначе стук этот все равно вылезет. Вот дождался подкачки тонера. Вот он даже напечатал. Так сказать, с неисправной тугой печкой. Вот у них стоит бесшумный режим. Попробуем в небесшумном режиме. Тоже печатает и не стучит. Но это не говорит о том, что печку не надо чинить. То есть чинить печку все равно буду, чтобы она легко крутилась, иначе все это ненадолго.